Когда бы экологи сказали, не надо нам в Тольятти завод автомобильный строить. Он наверняка будет, значит, шинный завод. Ярославль. Ну, шинный завод, извините, да, воздух не озонирует. Или нефтеперегонный. Ну, а без него-то как, интересно? Конечно, надо стараться ставить и оборудование, и все другое, чтобы беречь по возможности окружающих. Ну, кто же с этим спорит? Но если бы слушали экологов в 40-м году, устояли бы мы в 41-м, я не знаю, когда заводы возводились у нас просто вот быстро, чтобы успеть выжить просто в этом мире. Злостном, понимаете, и злобном, капиталистическом. Да, а то потом такая экология вообще будет, что населения не останется.